к Наталье. Так и мне узнать случилось, что за птица Купидон. Сердце страстное пленилось, признаюсь, и я влюблен. Пролетело счастье время, как любви, не зная время, я жевал да попивал, как в театре и на балах, на гуляниях или в оксалах, легким зефиром летал, как, смеясь во зло Амуру, я писал карикатуру на любезный женский пол, но напрасно я смеялся, наконец и сам попался, сам, увы, с ума сошел. Юношу, горько рыдая, ревнивая дева бронила. К ней на плечо преклонен, юноша вдруг задремал. Дева тотчас умолкла, сон его легкий лелея, и улыбалась ему, тихие слезы лия. Пробуждение. Мечты, мечты, где ваша сладость? Где ты, ночная радость? Исчезнул он, веселый сон, и одинокой во тьме глубокой я пробужден. Кругом постели немая ночь. Вмиг охладели, вмиг улетели толпою прочь любви и мечтания. Еще полна душа желания и ловит сна воспоминания. Любовь, любовь, не мни моленья, пошли мне вновь свои видения, и поутру вновь упоенный, пускай умру непробужденный. Я здесь, Сенезилья, я здесь под окном, объята Севилья и мраком и сном, исполнен отвагой, окутан плащом, с гитарой и шпагой я здесь под окном. Ты спишь ли, гитарой тебя разбужу, проснется ли старый, мечом уложу, шелковые петли к окошку привесь, что медлишь, уж нет ли соперника здесь? Я здесь, Инезилия, я здесь под окном, объята Севилья и мраком, и сном. Признание. Я вас люблю, хоть я бешусь, хоть этот труд и стыд напрасный, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне ни к лицу и ни по летам пора, пора мне быть умнее, но... Узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю. При вас мне грустно, я терплю. И мочи нет сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш тихий шаг, или платье шум, или голос девственный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь мне отрада, вы отвернетесь мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя, я в умиленье, молча, нежно, любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль, когда гулять порой в ненастье вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествие в опочку, и фортепиано вечерком. Алина, жальтесь надо мною, не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь, этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений
чистой красоты. В томлении грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. Душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты, и сердце бьется в упоение, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. С днем рождения, Александр Сергеевич!